Первый претендент на звание ⁇ Голос Украины ⁇ уже готовы выйти на сцену. Меня зовут Добровольский Тарас. Мне 26 лет. Я родился в маленьком, красивом городке на западе Украины. Называется Сокирян. Сейчас живу в Киеве, вот уже 10 лет. Я музыкант. У меня образование музыканта. Я долго учился на вокалиста. Вот. Занимаюсь музыкой очень долго, с третьего класса. Если не раньше у бабушки на печи я запел. Я просто перфекционист вот, по натуре. И стараюсь делать то, что люблю, как можно лучше. Организовал свою группу. Танцуй, тебе, но, yeah. Были выступления, были концерты, были записи, но, как вы понимаете, для этого всего нужна серьезная стимуляция. Так что, собственно говоря, потому я и здесь сегодня. Считаю это очередным каким-то творческим моментом, который э, может поспособствовать моим желаниям стать тем, кем я хочу быть. Это шоу я воспринимаю очень серьезно и вот хочу, чтобы все получилось. Все будет глянно. Столько дней. Он не зная правды просто шел за ней, убивая навсегда свою мечту, но долго. Разворачивается руслана. пытался все сказать ей, как сейчас, Никого не отпуская никогда. Слова вода, и нельзя согреть В своей душе те кусочки льда. Добрый вечер, как зовут? Здравствуйте, меня зовут Тарас. Тарас, Да. А вы откуда? А, я из города Сакиряна, это Черновицкая область, запад Украины. Запад Украины. Да. А что вы еще поете? Я люблю соул, я люблю фирменную музыку. Любите, пою. а поете? Люблю и пою, да. Потому и пою, потому и пою. А, Поете один или у вас группа? Один пою, была группа. А пишите... Занимаюсь этим очень долго и было всякое. Дуже потенціал непоганий, але я не обрав вас, тому що е, я впевнений, що для того, щоб стати кращим голосом країни, вам ще треба попрацювати. На цьому проєкті я вам желаю удачі і соответствують тому, що вас написано на маєчці. Спасибо большое. Будьте опасними. дуже да. здорово. Иди сюда. <свят> а, это... <плес> Спасибо. Я, я рад. Я, подожди, ты же хотел Стаса. Хотел Стаса. Ну, на самом деле, очень да, все очень хорошие, приятные люди, и большие профессионалы. Потому что работать с ними, с любыми из них, у меня большая честь для меня. И очень приятно, я думаю, многому ну все, тогда все, голос краины. Да, ожидала, будем ждать тебя. Спасибо за раз. Как я хотел, так все и получилось. Я немножко заметил там в последней строчке текст, но думаю, что выкрутился. Я люблю Руслана, так что все круто.